Всем привет! Иногда иностранцы не знают, как вежливо общаться с русскими. В сегодняшнем видео я расскажу вам о том, как вежливо и невежливо себя вести по мнению русских. Вы на канале I Love Russian. Меня зовут Даша. Я преподаю русский язык иностранцам и делюсь своими знаниями здесь. Подписывайтесь на мой канал, чтобы повышать свой уровень русского языка и больше узнавать о культуре России. Не забудьте включить уведомления, чтобы не пропускать новые видео на моем канале. Ну что, поехали! Сегодня мы поговорим о том, как нужно себя вести в гостях, кафе или ресторане, в университете и в общественном транспорте. Гости. Если русские пригласили вас к себе в гости, не приходите с пустыми руками. Русские очень любят пить чай, поэтому вы можете принести что-нибудь к чаю, например, пирожные, торт, печенье или конфеты. В гостях обязательно снимайте обувь. Скорее всего, русские предложат вам тапочки, чтобы вам было комфортно. Не свистите дома. Это плохая примета. Если кто-то свистит, мы говорим: не свисти, денег не будет. Не свисти, говорю. Не свисти. Денег не будет. Примета такая. Русские очень гостеприимны. Я забыла. Русские очень гостеприимны. Если вы в гостях уже долгое время, мы не скажем вам, что пора расходиться домой. Поэтому вы сами должны чувствовать время и собираться уходить до того момента, как хозяева начали уставать. Будет здорово, если вы поблагодарите хозяев за ужин. Например, вы можете сказать: «Спасибо большое за вкусный ужин». «Спасибо, все было очень вкусно». «Спасибо, пальчики оближешь». Напишите, пожалуйста, в комментариях, ходили ли вы раньше в гости к русским, кафе или ресторан. Если вы идете в кафе или ресторан с русскими друзьями, то, скорее всего, каждый сам будет оплачивать свой заказ, хотя иногда русские угощают друг друга. Если вы молодой человек, который пригласил русскую девушку в ресторан, будет вежливо не только заплатить за весь ужин, но и ухаживать за девушкой, например, помогать ей снимать и надевать верхнюю одежду. Конечно, вы можете не платить за ужин, но тогда, скорее всего, девушка не пойдет с вами на следующее свидание. Перед едой русские говорят друг другу: «Приятного аппетита!» Не забывайте эти простые слова. Бортоварный кузал. Что он говорит? Он говорит: приятного аппетита. Кушайте. Спасибо большое. Спасибо. Я знаю, что в некоторых странах считается нормальным не сдерживать отрыжку и громко есть. Мы говорим чавкать. Вот так. Это значит чавкать. В России это считается невежливым. И после ужина вы можете оставить в кафе и ресторане официанту чаевые. Напишите, пожалуйста, в комментариях, а в вашей стране кто платит на свидании? Университет. Я несколько лет работала в университете и иногда видела, что иностранцы ведут себя невежливо. Я сразу хочу сказать одну вещь. Я понимаю, что иногда иностранцы ведут себя не так, как ожидают русские, не потому, что они специально это делают. Просто правила этикета в наших странах разные. Например, когда я работала в Китае,
где этикет занимает очень большую часть жизни людей, я постоянно боялась, что скажу или сделаю что-то неправильно. Я снимаю это видео для того, чтобы помочь вам избежать этого страха в России. Итак, как же нужно вести себя в университете? Во-первых, нужно сдавать верхнюю одежду в гардероб. Нельзя сидеть на уроке или на паре в шапке и в куртке. Конечно, ситуации могут быть разные. Например, когда в моей аудитории было холодно, я разрешала студентам сидеть в куртках, но это исключение, а не правило. Также на паре нельзя есть. Конечно, вы можете пить воду, но есть снеки нехорошо. Еще я знаю, что иностранцы часто опаздывают на пары. И даже не на 5 минут, а на 30 и больше. Так преподаватель чувствует, что вы его не уважаете. Если вы все-таки опоздали на пару, скажите преподавателю следующие фразы. Извините, можно войти? Извините за опоздание, можно войти? А потом не забудьте объяснить преподавателю, почему вы пришли так поздно. Общественный транспорт. Если вы едете в автобусе, в троллейбусе, в маршрутке, в электричке, в трамвае или в метро и видите пожилого человека или беременную женщину, пожалуйста, уступите им место. Если вы будете уступать место не только им, но, например, девушкам, женщинам, детям, людям с тяжелыми сумками, вы будете настоящим супергероем или супервумен. А что, по-моему, вежливость – это крутая суперспособность. В общественном транспорте невежливо громко слушать музыку. Иногда встречаются люди, которые слушают музыку или смотрят видео без наушников. Пожалуйста, не делайте так. И напишите в комментариях, что вы делаете, когда, например, едете в метро. В России люди часто читают книги, а вы? Как я вам и обещала, в конце видео делюсь с вами полезными фразами, которые помогут вам быть вежливыми в любой ситуации. Итак, во-первых, в русском языке есть вежливая форма обращения к человеку – «вы». Например, «Откуда вы?» «Вы не знаете, где здесь метро?» «Как вас зовут?» и так далее. Во-вторых, вежливая форма императива звучит так. Скажите, а не скажи. Дайте, но не дай. Покажите, напишите, помогите. Также не забывайте говорить вежливое слово «пожалуйста». Скажите «пожалуйста», дайте «пожалуйста», помогите «пожалуйста». И еще несколько фраз, которые, возможно, вы уже знаете. Спасибо. Большое спасибо. Спасибо большое. Огромное спасибо. Спасибо огромное. И ответ пожалуйста. Не за что. Извините. Простите. Ответ ничего. Ничего страшного. Итак, сегодня мы поговорили с вами на очень важную тему, что вежливо и невежливо делать в России. Если вам понравилось это видео, поставьте, пожалуйста, лайк и напишите в комментариях, а что нельзя делать в вашей стране. Ну все, пока-пока, до встречи!